Вечер был ослепителен, словно сама роскошь сошла с витрин бутиков и разлилась по залу. Хрустальные люстры сияли, отражаясь в зеркальных стенах, оркестр играл мягкие ноты танго, а в воздухе смешивались запахи шампанского и редких духов. Это был ежегодный благотворительный бал миллионера Алексея Воронова, человека, привыкшего к вниманию, к власти, к тому, что любое его слово становится событием. Он был молод, красив, самоуверен и холоден, как стекло бокала, который держал в руке. Гости, политики, актрисы, бизнесмены, смеялись, щебетали, демонстрируя бриллианты и ослепительные улыбки. Все было идеально, но в глазах Алексея уже давно не было блеска. Каждый вечер был похож на предыдущий, те же люди, те же фальшивые улыбки, тот же блеск, который не грел душу. Он скучал. Когда оркестр начал играть очередное танго, Алексей лениво оглядел залив. Его взгляд вдруг остановился на девушке в простом черном платье. Она стояла у дальнего стола, несла поднос с бокалами. В отличие от остальных, не пыталась понравиться, не флиртовала, не старалась быть замеченной. Ее движения были плавными, аккуратными, и в них чувствовалась внутренняя грация, будто каждый шаг – это тихая музыка. Ее звали София. Никто не знал ее истории. Для всех она была просто официанткой, нанятой на один вечер обслуживать богатых гостей. Но для нее этот вечер был возможностью заработать немного денег, на аренду, на лекарства для больной соседки, на жизнь. Алексей смотрел на нее, и в его голове вдруг родилась мысль, каприз, прихоть, как все в его мире. Ему захотелось развлечься. Улыбнувшись краешком губ, он повернулся к своим друзьям. «Видите ту девушку?» – сказал он, кивнув в сторону Софьи, готов поспорить, она даже не знает, что такое танго. «Конечно, не знает», – засмеялась одна из гламурных гостей, она, наверное, и на бале-то впервые. «А если знает», – подхватил кто-то из мужчин, ухмыляясь. Алексей поднялся, звеня бокалом, и громко, чтобы слышали все, произнес. «Если ты, милая, станцуешь танго, я женюсь на тебе». Смех взорвал залив. Все повернулись к Софье. Кто-то шепнул, вот цирк начался, кто-то снял телефон, чтобы записать. Софья застыла, будто ток прошел по телу. Ее лицо побледнело. Она не привыкла к унижениям, хотя жизнь не раз ставила ее на колени. Но это было другое, это было как удар по достоинству. Она чувствовала, что смеются не просто над ней, а над всем, кем она была, над девочкой, что когда-то мечтала стать танцовщицей, над женщиной, которая работает без сна, чтобы выжить. Но вместе с болью в ней зажглась искра. Перед глазами всплыло лицо матери, доброй, уставшей женщины, которая в маленькой комнате коммуналки учила ее танцевать, ставя старую пластинку на проигрыватель. «Танго – это гордость, Соня», – говорила она, – «даже если у тебя ничего нет, танец может вернуть тебе все». Софья выпрямилась, поставила поднос на стол. Ее голос был тихим, но в нем звенела сталь. «Идет». Зал стих. Слышно было только, как кто-то роняет вилку. Алексей приподнял брови, он не ожидал такого ответа. «Ты серьезно?» – усмехнулся он, глядя на нее с любопытством. «Абсолютно», – сказала она и посмотрела прямо в его глаза. Оркестр, словно почувствовав, что начинается нечто большее, чем шутка, перешел на новую мелодию. Страсти, огня и судьбы. Все взгляды обратились к Софье. Она сняла туфли, шагнула босиком на паркет. И в тот миг, когда первая нота ударила в воздух, никто еще не знал, что сейчас произойдет чудо, которое заставит миллионера, и весь зал, замолчать. Когда первые аккорды танго пронзили воздух, зал будто перестал существовать. Все взгляды были прикованы к Софье. Даже те, кто секунду назад смеялся, теперь молчали, ожидая чего-то непостижимого. Алексей, сидя в кресле, наблюдал с легкой усмешкой, пока не понял, что это не просто случайная девушка. Собирается станцевать, а женщина, в чьих глазах пылает огонь. Софья стояла в центре паркета, босиком, в простом черном платье. Ни драгоценностей, ни макияжа, ни сценического блеска. Только она и музыка. Ее сердце колотилось, но дыхание постепенно выравнивалось. Она вспомнила, как мама говорила, не танцуй ради других, танцуй ради себя. Она закрыла глаза, и тело само пошло в движение.
медленно, будто пробуя каждое мгновение. Плавный шаг вперед, поворот, легкий, почти невесомый. Руки описали дугу в воздухе, словно касаясь невидимого партнера. В этот момент зал увидел не официантку, а женщину, которая танцует не из-за прихоти богатого человека, а потому что в ее душе живет сила. Музыка усиливалась. София позволила телу говорить. Ее движения становились все смелее, глубже, и каждое из них было наполнено смыслом. Она вспоминала свою жизнь, тяжелые дни, одиночество, нищету, сгоревшие мечты. Но в танце все это превращалось в энергию. Она танцевала с болью и гордостью, с вызовом и достоинством. Гости были поражены. Люди, привыкшие к сценам, где танцуют профессионалы, не могли поверить, что эта простая девушка двигается так, будто проживает целую жизнь в каждом шаге. Женщины застыли, мужчины смотрели, не отрывая взгляда. Кто-то перестал дышать, боясь нарушить волшебство. Алексей, сидя с бокалом в руке, почувствовал странное. Его ухмылка исчезла, плечи напряглись. Он пытался объяснить себе, что это просто танец, но не мог. Было что-то невыразимо честное в том, как она двигалась. В каждом ее шаге, в каждом повороте головы чувствовалась глубина, которой он никогда не видел в женщинах своего круга. Она, настоящая, мелькнула в его голове. София не видела публику. В ее мыслях звучал только голос матери, и тепло, и боль воспоминаний. Перед ней словно стояла мама, улыбающаяся, легкая, с протянутой рукой: «Танцуй, Соня. Танцуй так, как будто завтра не будет». И она танцевала, танцевала, пока музыка не вошла в кровь, пока каждая мышца не зажглась пламенем. Ее тело говорило о любви, потере, силе и свободе. Кульминация настала внезапно, резкий шаг вперед, быстрый поворот и мгновенное замирание. Все, тишина. София остановилась в центре зала, закрыв глаза, тяжело дыша. Последняя нота прозвучала, и мир словно застыл. Несколько секунд стояла абсолютная тишина. А потом, взрыв аплодисментов. Люди поднялись со своих мест. Женщины плакали, мужчины хлопали, не скрывая восторга. Кто-то крикнул «Браво!». Алексей все еще сидел. Он не мог пошевелиться. В груди у него что-то стучало, не похоже на то, что он чувствовал раньше. Он смотрел на нее, и впервые в жизни понял, что богатство – это не сила. Сила – это быть таким, как она, уметь гореть, даже когда вокруг холод. Он встал и пошел к ней. София стояла неподвижно, опустив руки. На ее лице не было гордости, только спокойствие. «Где ты научилась так танцевать?» – хрипло спросил Алексей, стоя рядом, словно боясь приблизиться слишком близко. «В коммуналке», — ответила она тихо, но уверенно, с мамой. Пока она была жива, в его глазах мелькнуло смятение. Она посмотрела на него, прямо, без страха. «Вы думали, я не осмелюсь?» — спросила она спокойно. Алексей хотел что-то сказать, но слова застряли в горле. Софья слегка поклонилась, взяла поднос, на который уже никто не обращал внимания, и пошла к выходу. Она уходила гордо, так, как танцевала. А зал, все еще стоя, аплодировал ей, будто прощался с кем-то, кто только что показал им, что такое настоящая душа. 3 дня Алексей не находил себе места. Он не мог выкинуть из головы тот танец, тот взгляд, то чувство, что впервые за долгие годы что-то живое ворвалось в его холодный, блестящий мир. Он пытался отвлечься, встречи, переговоры, деловые звонки, вечеринки, все казалось безвкусным и пустым. В тот вечер, когда он сказал: «Если ты станцуешь танго, я женюсь на тебе», он хотел просто развлечь публику, почувствовать власть, вызвать смех. Но получил не смех, а удар. Не по лицу, нет, по самолюбию. И, что хуже, по сердцу. На следующий день его ассистент принес планшет. «Вы это видели?» – спросил он, дрожащим голосом. На экране было видео. Кто-то из гостей снял танец Софии и выложил его в сеть. Под роликом уже 1000 комментариев. Она унизила его взглядом. Вот что значит настоящая гордость. Танго, которая заставила миллионера замолчать. Видео стремительно набирало миллионы просмотров. Алексей включил его. На экране Софья, в простом платье, босиком, но с таким выражением лица, будто весь мир принадлежит ей.
Он смотрел, и в груди поднималось что-то тяжелое и светлое одновременно. Он не мог понять, восхищение это, вина или тоска. Он решил найти ее. Через своих людей он узнал, что Софья живет на окраине города и работает в маленькой танцевальной студии. Студия находилась в старом здании бывшего детского сада. Полы скрипели, обои отслаивались, но в воздухе чувствовалось тепло. Смех детей, шаги, музыка, здесь было то, чего Алексей не ощущал уже давно, жизнь. Он вошел тихо, чтобы не мешать. Софья стояла у зеркала, показывая группе детей простые движения. На ней были джинсы и белая футболка, волосы собраны в пучок. Она выглядела просто, но именно эта простота делала ее прекрасной. Раз, два, три, и поворот, произнесла она, улыбаясь детям, отлично. А теперь, ребята, с самого начала. Алексей не выдержал и подошел ближе. «Не ожидал увидеть вас здесь», — сказал он негромко. Софья обернулась. На мгновение в ее глазах мелькнуло удивление, потом спокойствие. «А я ожидала», — ответила она, — «такие, как вы, всегда приходят, когда осознают, что потеряли нечто, чего не могут купить». Он опустил взгляд. «Вы правы, я пришел извиниться. Тогда, на балу, я хотел пошутить, развлечь публику. Но вы заставили меня замолчать». Софья сняла со стойки старый плеер. «Я не хотела вас унизить», — сказала она, — «просто не могла позволить, чтобы надо мной смеялись. Моя мама всегда говорила, танец — это язык сердца. Если тебя не слышат словами, покажи им движением». «Я видел», — прошептал Алексей, — «и понял, что вы сильнее, чем все те, кто сидел тогда в зале». Между ними повисла пауза. За стеной смеялись дети, хлопали ладошами, повторяя шаги. «Вы ведь могли бы танцевать на лучших сценах», — сказал он, — «почему вы здесь, в этом старом здании?» Софья улыбнулась чуть грустно. «Потому что эти дети напоминают мне, кем я была. Я не хочу, чтобы кто-то из них стыдился своей мечты, как когда-то я. Для них я не официантка. Я просто человек, который верит, что каждый может стать сильным». Алексей смотрел на нее долго. «Софья, я хочу помочь. Хочу, чтобы у вас была большая студия, зал, костюмы, все, что нужно». «А зачем вам это?» – спросила она мягко, – «искупить вину? Или купить мое уважение?» Он покачал головой. «Нет, просто впервые я хочу сделать что-то не ради выгоды. Ради вас». Софья задумчиво посмотрела на него. «Любовь не рождается из жалости, Алексей», — сказала она спокойно, — «ее нельзя заказать, как танец. Ее можно только заслужить». Он молчал, и впервые в жизни понял, что настоящие чувства не покупаются ни деньгами, ни словами, только поступками. Прошел месяц, город уже знал имя Софьи. Видео ее танго продолжало набирать миллионы просмотров, а газеты и телеканалы писали о девушке, заставившей миллионера замолчать. Но Софья не стремилась к славе, она все так же работала в своей маленькой студии, учила детей и старалась не вспоминать тот вечер. Ее жизнь изменилась не внешне, а внутри. Она почувствовала, что теперь у нее есть голос, который слышат. Алексей за это время стал другим человеком. Он все чаще отказывался от роскошных вечеринок, больше времени проводил в офисе и, впервые в жизни, начал слушать людей, а не командовать ими. Его друзья посмеивались, миллионер влюбился в официантку. Но он не реагировал, он знал, что дело не только в любви. Софья показала ему, что значит быть настоящим, и он хотел стать тем, кто достоин ее уважения. Однажды он снова пришел в студию. На этот раз не один, с группой архитекторов, дизайнеров и журналистов. «Что все это значит?» – удивилась Софья, выходя из зала. «Это проект», – ответил Алексей, – «новый благотворительный театр. Мы будем давать возможность детям из бедных семей учиться танцу, музыке, искусству. Я хочу, чтобы ты возглавила его». Она долго молчала, глядя на него. «И это будет твой способ доказать, что ты изменился?» – наконец спросила она. «Нет», — ответил он просто, — «это будет мой способ начать все заново. Не ради публики, не ради славы. Ради тех, кого я раньше не замечал». Софья почувствовала, что его слова искренни. Она согласилась. Через несколько недель новый зал был готов. Вечером, под вспышки камер,
Туда пришли сотни людей. Но в этот раз атмосфера была другой, не пафосной, а теплой. Среди гостей были семьи, дети, обычные люди. На сцене должен был состояться первый благотворительный концерт. Софья должна была станцевать заключительное танго, символ возрождения. Когда занавес поднялся, Алексей сидел в первом ряду. Он выглядел иначе, без блеска, без холодной надменности. Его глаза светились гордостью. Музыка началась. Софья вышла на сцену. На ней было длинное бордовое платье, и каждое ее движение было полным силы, уверенности и красоты. В этом танце она не доказывала никому ничего. Она просто жила. Танго теперь не было вызовом, оно стало признанием. Признанием в том, что боль может стать крыльями, если ее принять. Каждый поворот, каждый шаг говорил о свободе. Алексей смотрел, и его сердце билось в такт. Он больше не видел в ней официантку, не видел ту самую с видео. Он видел женщину, которая научила его чувствовать. Когда музыка закончилась, зал взорвался аплодисментами. Люди вставали, хлопали, кричали «Браво!». Софья стояла в луче света, улыбаясь. Алексей поднялся и подошел к сцене. Он поднялся на ступени и встал перед ней. В зале воцарилась тишина. Все ждали, что он скажет. Он посмотрел на нее с мягкой улыбкой и произнес громко, так, чтобы слышали все. «Я однажды пообещал, что женюсь, если ты станцуешь танго». Тогда я смеялся. Сегодня я говорю это всерьез. Софья замерла. Несколько секунд стояла тишина, а потом по залу пронесся легкий шепот. Алексей встал на одно колено, держа в руках кольцо, не с огромным бриллиантом, а простое, серебряное. Софья смотрела на него, в ее глазах мелькнули удивление, нежность и тихая улыбка. «Теперь я готова», — сказала она, — «но не из-за твое состояние, Алексей, а за то, что ты научился чувствовать». Он встал, обнял ее. Аплодисменты захлестнули зал, как волна. Люди плакали, смеялись, снимали видео, и никто уже не помнил, что все началось с насмешки. Теперь это была история не о гордости и деньгах, а о том, как одно танго способно изменить судьбу. И действительно, финал заткнул всех.